Если ваш муж храпит ночью так, что дрожат стены, не спешите разводиться. Официальная медицина нашла очень классное решение этого недуга, и это австралийская дудка диджериду. Звучит как бред, но один из самых строгих британских медицинских журналов еще в 2005 году опубликовал на своих страницах исследование, в котором говорит, что практика игры на диджериду помогает излечить апноэ. А как мы знаем, от апноэ может стать даже причиной смерти. В процессе освоения игры на диджериду люди осваивают такую практику дыхания, как циркулярная. То есть в момент выдоха из щек они вдыхают носом. И именно это позволяет прокачать их дыхательную систему, верхнее небо, таким образом, чтобы во время сна это небо не западало и не создавало неприятных звуков. Что самое интересное, ученые, исследователи ввели такой характер, как качество сна жен испытуемых. Да-да, они исследовали, насколько хорошо спят жены играющих на диджериду после того, как они вошли в практику. И что самое интересное, для этой практики совершенно не нужна дорогостоящая дудка. Подойдет даже самая простая пластиковая труба, которая сделана по типу дидж. И она также может иметь очень классный эффект.